конечно, те, кто постоянно сидит в этих сетях и с целью просто развлекать свой ум, конечно, такой человек никогда не обретет осознанность, это понятно. Тут даже просто можно поэкспериментировать, если вы с этим не согласны. Возьмите, сконцентрируйтесь на чем-то одном. Ваш ум быстро устанет, или быстро убежит в другие какие-то края. Потому что именно вот это упражнение, которое нам предлагает современная жизнь, то есть как раз фокусить ум, вот его сейчас, это упражнение, очень много. Поэтому, наверное, в противовес этому и возникла вот эта потребность людей, как это говорится, в пространстве зазвенело, в какой-то осознанности. Такая проблема, реально. Это проблема. Конечно, потому что это проблема. Человек все время рассеян, постоянно куча мыслей, а это беспокойство. От этого рождаются психологические действительно проблемы. Все проблемы, то есть бессонницы, депрессии и так далее, так далее. Человек постоянно что-то мучает, и он сам не понимает, что это. Абсолютно, да. Потому что Поэтому это понять можно.